Меч Колесова, противопожарный ранец, мотопомпа. Кажется, слова из книги братьев Стругацких. На деле русская фантастика, будни лесничего. Мы решили узнать, от каких злодеев защищают лес в 21 веке. Сюжет неизменен, защищаем от самих себя. О том, тяжело ли нынче охранять природное наследие, поговорили с лесничим национального парка «Лосиный остров». Мировоззрение изменилось очень сильно на самом деле с момента работы. Да. Рабочий график лесника не нормированный, особенно вот в весенне-осенний период. И мы постоянно, то есть, своими силами делаем, допустим, на вырубках очага короеда дополнение посадок каких-то, то есть, уход за лесом, противопожарные окашивания, то есть, противопожарная уборка мусора. Александр Викторович делится. Если бы 10 лет назад ему сказали, что он будет лесничим, не поверил бы. Но волей судьбы он здесь. С гордостью заявляет, что за последние годы ситуация в лесу улучшилась. На самом деле с каждым годом люди все более сознательные, то есть, уже такие вещи, как костер на земле, они практически исключены, то есть, это единичные случаи какие-то. На субботники в апреле, на самом деле, уйма народу, которые добровольно, да, они приходят и помогают по уборке мусора, там еще что-то. Облагораживать территорию на субботник приходил и Андрей Новиков, студент-эколог Московского государственного университета леса. Недавно ездил на посадку, буквально, наверное, неделю назад, Лес Победы. Мы там взяли с девушкой саженцы некоторые и пошли на речку и посадили. Андрей поступил на факультет лесного хозяйства благодаря маме. В детстве она часто водила его на речку и рассказывала про различные виды деревьев. В планах у него получение квалификации за границей и открытие компании по охране экологии. Очень трудно быть экологом, потому что не часто увидишь, что люди даже за собой мусор убирают. Когда пикник, например, делают, после того, как обход делаешь, например, на выходных, видишь, сколько мусора много. Бывает даже, был этот пожар недавно в лесу у нас. Интересоваться проблемами окружающей среды в университете леса учат не только экологов. Владимир Юдин учится на ландшафтного дизайнера и считает своим долгом позаботиться о том, что мы оставим потомкам. Человек забыл, что он вышел из природы и относится к ней, скажем так, потребительски. Нас учат тому, чтобы мы строили не только исходя из эстетических функций, но еще и из экологических. У нас у всех очень схожие взгляды. Мы не просто так выбрали нашу профессию и не просто так пришли именно в этот университет. Изначально этот университет был ведущий по нашей специальности. И, соответственно, он является престижным в этой области. И я думаю, что люди, которые намеренно сюда поступают и учатся здесь, наверняка разделяют мои взгляды. Поколение, поддерживающее борьбу за чистоту планеты – основа сохранения экологии. Однако человек не всегда может предугадать последствия своих действий. Так, например, пестициды были созданы для уничтожения вредных насекомых на урожае. Однако со временем оказалось, что для человека они в разы опаснее. Мы не знаем всех тонкостей того, что мы производим, это того, как мы воздействуем. Наши знания не абсолютны в этой части. И может оказаться, что то, что мы сегодня считаем безвредным или маловредным, завтра окажется, скажем так, с иными оценками. К непредсказуемости добавляется наша безграмотность. Например, распространенный стереотип о том, что дятел-санитары леса – ошибка. Продалбливая трещину, они обрекают дерево на гниение. Растение является аварийным, и его срубают. Также шокируют цифры, о которых многие даже не догадываются. Расход воды в Яузе, самом крупном притоке Москвы-реки в пределах столицы, составляет 9,4 кубических метра в секунду. Так, при напоре 2 литра в минуту за час потратится 200 литров холодной воды или 400 литров горячей. Одна осина за год вырабатывает столько кислорода, сколько на этот же период хватит семье из 4 человек. Такой же объем кислорода автомобиль поглощает за час. Однако есть элементарные правила, соблюдение которых поможет природе. Первое важное – это не разбрасывать мусор. Второе, нужно агитировать именно население на это, настраивать уже именно на эту волну. Тушить за собой костры. Нужно обеспечить преемственность поколений. По возможности делать субботники какие-то, убирать вокруг территорию. Хотя бы 2 раза в год, но это будет, если массово люди выйдут и
проведут субботник, соберут мусор, скребут листья. Это будет очень хорошая практика для всех. Сажать деревья рядом с домом даже, может быть, в лес куда-то выходить, на реке. Выкопать ямку или бросить там семечко, или посадить кустик. Гулять, наслаждаться воздухом и слушать птичек. Бережно относиться к окружающей среде, и среда окружающая ответит тем же. Выйти на субботник, бережно относиться к воде, донести мусор до урны. Здесь действует закон, противоречащий физике, что кажется мелочью для человека, отнюдь не мелочь для планеты. Ведь это так просто.